Война это вообще уже детский сад по сравнению со всем коллапсом и апокалипсисом, который грядет. Нужно понимать, какая земля, какой народ будет спасен, а какой не будет. Я теперь показываю, от чего зависит спасение народов. Какие же народы останутся? Коллапс, апокалипсис грядет. Это всем будет Торба кирдык или нет? Нет. Две трети да, а одна третья нет. Как же разобраться, кто будет истреблен, кто не будет? А вот именно этим мы и занимаемся. Вот именно для этого и пришел Иисус. Бог явился во плоти. И он пришел в это тело для того, чтобы явить спасение, чтобы люди прозрели, показать даже на физическом уровне. Брал человека раз, и он видит, исцелял болезни, воскрешал мертвых и нес любовь, мир и спасение. И все пророки просто, когда читаешь, говорят, что Бог накажет этот мир за зло, за идолопоклонство, за все, что происходит. То есть безнаказанным оно ничего не остается. Люди не фокусируются просто на материю. А я живу там раз в один момент. Приходит проблема, потому что Бог он все равно накажет за это безбожие. То есть мы не можем этого избежать. Что Бог говорит через Михея, 600 лет там до Христа? Да? И совершу в гневе и негодовании мщения над народами, которые будут непослушны. За что будут наказаны народы? За непослушание. Как евреи в пустыне. Вот они, миллионы, пришли и не легли в пустыне. Они не дошли до обетованной земли. Почему написано? За неверие и непослушание Богу. Они не слушали Слово Божие, они не уникали, они не изучали Слово Божие, они пренебрегали. Поэтому для чего нам нужен Иисус? Для чего нам нужна скиния Давидова? Для чего нам нужна церковь? Для чего нам нужны люди, которые знают Бога? Для того, чтобы нам это избежать, чтобы нам видеть, чтобы нам понимать, чтобы привести людей к покаянию. Потому что это именно остановит гибель и остановит все проблемы, которые грядут на Вселенную. Ибо Господь с огнем и мечом своим произведет суд над всякою плотью, и много будет пораженных Господом. Почему это произойдет? Два жезла у Бога. Один это со всеми народами, благоволение для всего мира, а другой это узы, это с еврейским народом, да, было как два завета. И он говорит, преломлю оба. Почему? Потому что вы свои души отвратили от меня. Вот она где беда потом время проходит, Бог говорит, я восстановлю Израиль, и Израиль восстановился, как бы знаем, это говорит о последних временах. И как Малахия говорит, ибо я Господь, я не изменяюсь, посему вы, сыны Израиля, не уничтожились. Не было Израиля 2000 лет, и тут опять раз появилось государство, народ и так далее. Ну, это нереальное чудо. Почему? Потому что Бог не меняется. Потому что Он пообещал про отцам, что это будет, и остаток еврейского народа спасется. То есть это план Божий, воля Божья. Были ли противники? Были. Есть ли сейчас противники? Есть. Ну что происходит? И он говорит, я их всех соберу. До времени я наказывал и так далее. Это за грехи. Прошли годы искупления их, все эти страдания, муки, которые были над Израилем. И дальше он говорит, что в тот день я сделаю князей Иудиных, как жаровню с огнем между дровами, и как горящий светильник среди снопов. И не истребят все окрестные народы справа и слева, и снова населен будет Иерусалим на своем месте в Иерусалиме. И мы видим чудо, ну ладно, собрались они, восстало там столько народов против них. И что, Они они поистреблялись, то есть их горстка была небольшая. А почему? Потому что Бог есть. Израиль – это как свидетельство, что есть Бог. Вот через тысячу лет мы смотрим, что это не басни. И мы видим, как они процветают, они разрастаются, потому что Бог говорит, они будут умножаться, и уже никто их не сможет удалить с этой земли, потому что это воля Божья, это обетование Божье, опять же. Много пара, движений кто-то создается, но все пораженные. Понятно, что в конце выход, конечно, для Израиля – это Иисус, и потому что не придут, еще будут проблемы у Израиля, но это уже когда Антихрист будет. Но до того времени мы видим, что Израиль будет процветать, он будет умножаться, будет больше, больше и больше. Более того, Господь говорит, что те, которые будут там против Израиля, он будет наказывать. Точно так же, как Израиль против пророков выступал, против Божьих, против Иисуса выступил, и потом против церкви выступил, и Бог наказал Израиль. Мы знаем, что Иерусалим был разрушен. Это страшно. Теперь он восстанавливает, потому что отцам пообещал. Ну, говорит, теперь еще мало кто против святых будет наказан. Теперь против Израиля. Поэтому что мы должны понять? Мы говорим о спасении, как нам избежать серьезных вещей. И чем мы занимаемся на самом деле? Если мы читаем уже исторически, смотрим на все события, которые происходили, то человек говорит, как же спастись, вот когда пришел Иисус, говорит, вот беда, там Пилат убил, там, или башня упала, там людей побила. Он говорит, покайтесь. То есть на персональном уровне, что говорит он? Покайтесь, то есть придите к Богу. То есть все эти события происходят из-за безбожия. Но Библия точно так же открывает это на уровне народов. И мы видим, что это произошло с Израилями, но помимо Израиля... Бог, Он пророчествовал и показывал все эти события на другие народы. Что будет с Египтом, что будет с Вавилоном, что будет с Тиром, с городами, с царствами будет и так далее. Там Аманитяне, Мавитяне, Амаликитяне, все, которые хананеи, которые до этого были, филистимляне, все, что с Газой будет, тоже прописано, что будет. И мы видим, что Бог показывает и народы, которые вот жили, они видели Израиль, видели славу Божью, что Бог творил с Израилем. И они не вразумились, они не научились. То Бог говорит: эти народы будут наказаны, будут истреблены. Целые народы, целые племена были истреблены. И, то есть, исторически мы их уже можем не видеть. А это будет и дальше? Да. А как же разобраться, кто будет истреблен, кто не будет? А вот именно этим мы и занимаемся. Вот именно для этого и пришел Иисус. И Михея об этом и пишет. Те народы, которые будут непослушны, они будут истреблены. Вот как Израиль был истреблен, но остаток спасется, потому что было отцам обещано. А другие народы и племена были истреблены полностью потому что они вообще не были в завете, а отцы Израиля были в завете с Богом. Вот точно так же это ждет все народы, и как это избежать. Нужно народ привести к покаянию, к послушанию, и те народы, которые будут послушны Богу, они смогут избежать всех этих коллапсов и бедствий, которые грядут на Вселенную. Потому что Господь говорит, на Вселенную меч, огонь, все коллапсы в книге Откровения описаны, как это будет происходить. Поэтому мы именно этим и занимаемся. Для чего? Чтобы народ, которому мы проповедуем, земля наша, на которой мы живем, чтобы она была спасена. От чего? Ну, например, если мы читаем вот Захария, да? «О меч», седьмой стих, Поднимись на пастыря моего и на ближнего моего. Говорит Господь Соволов, порази пастыря, и рассеются овцы, и я обращу руку мою на малых. И будет на всей земле, говорит Господь, две части на ней будут истреблены, вымрут, а третья останется на ней. И введу эту третью часть в огонь. И расплавлю их, как плавят серебро, и очищу их, как очищают золото. Они будут призывать имя мое, и я услышу их, и скажу, это мой народ. И они скажут, Господь Бог мой. И это удел церкви это удел скинии Давидова. Если Израиль, он спасается, как народ, как в завете с Богом, и Бог спасает этот народ, но они еще не пришли к Богу, это процесс, когда они придут, и тут даже в 12 главе описано, что они придут, когда у них проблемы будут и так далее, и Бог придет, будет спасать их, то есть церковь, а церковь должна осветить весь мир. И кого церковь осветит, те народы, те племена, они могут быть спасены, как Израиль спасен. Какие ж народы останутся, коллапс, апокалипсис грядет. Это всем будет торба кирдык или нет? Нет. Две третьих – да, а одна третья – нет. Но они должны быть освященные. И кто должен сделать освящение этим народам? Но насколько народ, он примет действительно Иисуса, он захочет прозреть, от этого и зависит. Потому что есть книга «Апокалипс», которая описана, если там шестая труба да, описана, когда будут высвобождены ангелы при реке Ефрат, и одна третья часть людей погибнет, которые будут на земле. Это очень серьезно. Поэтому кто-то философией занимается болтовней, а кто-то пытается сражаться за души, за спасение народов. Есть спасение на личном уровне, а есть спасение, когда ты можешь спасать целые народы, целые племена. Почему мы действительно и проповедуем? И я и раньше говорил, нужно понимать, какая земля, какой народ будет спасен, а какой не будет. Я теперь показываю, от чего зависит спасение народов. Полное перефрагментация Земли будет происходить и подготовка к тысячелетнему царству. Но помимо этого будет происходить еще очищение. То есть Бог будет очищать все нечистое, и святые будут править на земле. Вот в чем суть. Как сейчас мы видим, что против евреев там восстают, как против церкви восстают, против евреев, против истины. Что будет? Написано, что все эти народы будут поражены, а кто-то вообще будет истреблен. Потому что Израиль – это план Божий, это воля Божия, это не шутки. Церковь – это план Божий. Церковь – это вообще полнота, наполняющая все, во всем. В Ефесянах первая глава написано. То есть это очень серьезно. Это совершенство Божие, то, к чему люди должны прийти. А люди пытаются игнорировать, искажать и так далее. И вот какое будет поражение, которым поразит Господь все народы которые воевали против Иерусалима. У каждого исчахнет тело его, когда он еще стоит на своих ногах, и глаза у него истают в яминах своих, и язык его иссохнет во рту у него. Израиль — это воля Божья. Церковь, то есть киня Давидова — это воля Божья. Поэтому от этого зависит спасение вообще народов. И чем должна заниматься церковь, какая ответственность? И Бог за это будет спрашивать потом. Потому что Бог покажет, ты должен был спасти этот народ, ты должен был спасти этот, ты этот народ. То есть это очень серьезно. И ответственность народа, принял он или не принял. Кто что должен делать? Чем вы занимаетесь? Чем может помочь Иисус? То война это вообще уже детский сад по сравнению со всем коллапсом и апокалипсисом, который грядет. И это все уже не за горами, потому что уже появился Израиль, а появление Израиля оканчиваются времена язычников. Чем же они оканчиваются? Вот этим они и оканчиваются, что Бог будет очищать землю. Все. Будет наводиться порядок, земля передается святым. Поэтому люди должны прозреть, и мы должны прозреть как верующие и помочь. И показать, от чего это зависит, кто войдет в эту одну треть, а кто не войдет в эту одну треть. В общем, Бог показывает, что две трети будут истреблены. Что это не шутка, там, сегодня многие, мне нравится Израиль, или мне не нравится, или церковь мне нравится. Вы не понимаете, о чем говорите вообще. С кем вы имеете дело? С Богом? Что вы говорите, мне это нравится, мне не нравится. Вы кто ты вообще? Червь какой-то. Поэтому вся история, она показана. Авраам разговаривает с Богом. А если 50 будет праведников, Уничтожишь город, не уничтожь. А если 30, а 40, а 20, там, а 10, не уничтожим. Но не нашлось 10 праведников. Сколько должно быть праведников, на нашей земле. Сколько должно быть праведников в нашем народе? Чтобы не было с нами, как с Содомом, как с Гоморрой. И это для каждого народа, для каждого. И Бог говорит об этом, и церковь проповедует тысячелетиями уже. И что мы с этим делаем? Может ли помочь Иисус? Может, но тебе надо покаяться и обратиться. Он сотворил всю Вселенную, Он знает все, что будет наперед. Бог все прописал и даже сказал, как спастись. Чтобы не быть прахом, чтобы не Писовым. быть потом в гиене, чтобы не быть в пекле, не быть в аду. И чем мы занимаемся? Занимаемся, чтобы не только своя душа, а целые народы могли быть спасены от всего апокалипсиса и от бедствий грядущих на вселе. И об этом говорит Господь. Аллилуйя. Аминь.